Всем привет, народ! Сегодня будет не совсем тракторная тема, но все равно косвенно или как его прямо относится все равно к трактору. Короче, будем сегодня ремонтировать компрессор. Ну, сами знаете, без компрессора, чтобы закачать, например, только заднее колесо, ну, придется туговато качать ногами или руками ручным насосом. Придется долго качать, поэтому, думаю, все мы трактористы имеем немного денег, ну, почти не имеем, прожиточный минимум, или как говорится, выживаем только. Вот, чтобы, если у вас, например, есть компрессор, как вы его купили, например, они стоят сейчас около 10, 6, ну, от 6 до 10 тысяч рублей, а купить винтовые, что ли, компрессоры, как они еще называются, я сейчас не помню, да, вроде винтовые. Чтобы их купить, надо ой-ой-ой сколько зарабатывать в год. Ну, или зарабатывать как депутат и гнобить свой народ, там, штрафами, не штрафами, ездить пьяным за рулем. Ну, короче, это политика. Вот, как вы видели, я в тот раз подключал плазморез, начал работать, у меня что-то захандрил этот, как его там, компрессор. И вот я его разобрал, как я уже говорил, этот компрессор работал у друга в цеху. Короче, воздушными инструментами они работали, там шип-машинка, туда-сюда там. Ну, короче, я не разбираюсь в этих делах. Чем они еще там пользовались. И, короче, они работали без фильтра. Сейчас вам покажу. Вот воздушный фильтр, который идет на всасывание. И всю головку испоганило стружками, пылью из-под, короче, когда режешь и шлифуешь дерево, выходит же пыль, и все это дело всасывало и заполнил все туда. И, короче, ладно, думаю, ну это не проблема, разобрать, почистить, поставить. Я, короче, купил новый комплект прокладок, стоит вот так, 150 рублей стоит. Вот 150 рублей комплектом. Его купил новые клапаночки, чтобы туда поставить. Так, клапан стоит 30 рублей. Еще кольца поменял на поршне, я чуть-чуть позже покажу. Но еще вылезла одна тема, где-то у меня пшикала. И я нашел это где? Это, как он называется? Блин, забыл. Реле включения компрессора, короче, так его назовем. И там у меня что-то запшикало. Короче, тут есть, оказывается, мембрана. Первый раз я его разбираю, ребят. Оказывается, там есть мембрана, и он лопнул. Ну, когда компрессор набирает, например, 8 атмосфер, и он должен выключиться, он должен с помощью этой мембраны оттолкнуть вот этот язычок, поднять. И здесь такая фигнюшка есть, чтобы, когда он включен, и чтобы его отключило. Короче, он не работал. И травил воздух очень сильно. Ну, думаю, ладно уж. Короче, купил новую релешку давления. 800 рублей стоит. Ну, 750 рублей стоит у нас. Короче, все это дело купил. Купил новые кольца. Сразу же зашел цилиндр в идеальном состоянии. Такое ощущение, как будто он даже не работал. Головка тоже нормальная. Всю прокладку я здесь уже обшоркал. Короче, вдруг интересно, кому-то уже надо ремонтировать, или кто-то уже собирался выкидывать компрессор, а то говорят же, ремонт выходит дороже. Я вам скажу, ремонт наоборот выходит, ребят, сейчас наоборот минимум сумма, так как все, абсолютно все у нас выросло в сумме на 2 раза. Короче, все продукты там, все запчасти тракторные, ну, короче, все выросла цена на 2 раза. Абсолютно 2 раза. Например, только металлопрофиль у нас стоило 450 рублей, сейчас покупаем на 780 рублей. Ну, почти 2 раза уж. Чтобы люди не говорили, что выросло на 2 раза, а только выросло на 1,9 раз. Наверное, так сделали. Спасибо вам, Путинидзе. Короче, ладно, ребят, давайте, это политика. Ну, как-то все равно нам выживать надо. Поэтому будем ремонтировать компрессор. Вот, как-то так. Думаю, интересно будет, ребят. Давайте, погнали. Так, ребят, первым делом будем устанавливать вот сам поршнек вместе с шатуном.
Чуть-чуть грязь попала. Там у него есть типа как коленвала. Сейчас вам попробую показать, как половина коленвала. Посмотрите, его удобно снять и поставить. Видите? Вот видно, да? Ну, как будто пол коленвала там стоит. Я уже не один раз разбираю его. Ставим, вернее, одеваем его туда. Сейчас. Вот. Абсолютно без разницы, с какой стороны надо одевать. Пусть еще ставим вот такой вот прокладку. Там есть 3 штуки. Сейчас вам все покажу. Вот одна. Вот это от головки. Вот это тоже от головки. Вот эти 2. Ставим вот эту. Но чтобы наше китайское чудо не захандрило и не стал сопливить, я его сейчас герметиком быстренько пройдусь. Ну, чуть-чуть. Чтобы быть уверенным, что он не начнет сопливить. Кстати, ребят, масло тут. И, короче, ребят, сейчас тоже смазал кольца. Ну, приблизительно вот так поставим, чтобы друг к другу и к поршневому пальцу не попадало. Вот так разводим. И вот эта головка ставится вот так, 2 штифтами к нам. После чего ставится прокладка. Вот этой выемкой ставится к выемке. Так. Ставится тоже. Давайте герметиком чуть-чуть пройдем. Ставим его. Пусть все. Вот эта прокладка вот этой стороной ставится вот так. Вот так. Ставим вот так. Вот так, короче. Ставим головку. Так, ребят, все, собрал. Вы только что видели, закрутил фильтрок. Вот, давление ничего не набрал. Вот аварийный этот, как его,
клапан. Нету ни пшикания. Вот здесь автоматический клапан удаления влаги. Вот когда начинает набирать воздуха, он автоматически вот так становится и закрывает клапан. Когда нету воздуха, он открывается и все время оттуда течет, так скажем, влага. Давайте сейчас вот протестируем его. Так. Вот, ребят, было, ну, вообще не было воздуха, и до того, что он накачал около 7 атмосфер, да, на 7, мне хорошо не видно, ну, 6-8, давайте допустим, накачал за 2 минуты. Но чуть-чуть я профукал, не смог нажать пальцем, где есть перчатка, поэтому профукал и получился где-то, ну, давайте, допустим, 2 минуты он качает, ничего страшного. Вот. И что у нас сейчас есть? Зачем я его разбирал? Я вам сейчас расскажу. Я его разбирал из-за того, что он не мог накачивать хотя бы до 6. Он сидел возле 4 и качал, и качал, и качал, качал. Так как уже говорил, сифонил из-под релюшки. И везде, короче, сифонил. Короче, сейчас стою, слушаю. Вроде нету сифона. И стрелка на месте стоит. Все нормально. Здесь тоже. Вроде гуд. Давление есть. Вот. Как-то так. Ну, я сейчас его все вам расскажу и проверю мыльным пузырем. Вернее, мыльным раствором. Вот. Ребят, вот такой ремонт. Обошелся около... Так, 300 рублей кольца. В комплекте все 3. 150 рублей прокладка. И 300 рублей сам клапанок. 180. 480 рублей. Ну, 500 рублей. Полный ремонт. Так как гильзопоршень не изношен, ни задиров, ничего не было. Я вам уже показывал, даже вы видели во время смазывания гильзы. Там ничего страшного, ничего не было. Ну, какой страшного там? Даже выработки не было. Вот, как-то так, ребят. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, любви, здоровья. Всем пока.